На безмолвии кладбища внезапно раздался тревожный шум. Из утреннего тумана, весь в грязи, выскочил крупный пес и помчался прямо к траурной процессии. Его лапы глухо стучали по мокрой траве. Люди в черной одежде в замешательстве расступились, когда пес рванул к маленькому гробу. «Остановите его!» — вскрикнул кто-то, но пес уже добежал. Он положил грязные лапы на отполированную крышку и издал пронзительный, надрывный всхлип, полный тоски и тревоги. Андрей Кузнецов бросился вперед, чтобы оттащить пса от гроба своей дочери. Лицо его перекосилось от боли, но собака не отступала. Пес скреб крышку и скулил все громче, будто пытался что-то сообщить, что-то, что никто не мог понять. «Пусть останется», — прошептала сквозь слезы Мария Кузнецова. «Он проделал такой путь, он заслуживает быть здесь». Так началась история, потрясшая весь город. Семья Кузнецовых жила в простом деревянном доме с облупившейся краской и скрипучим крыльцом. Андрей был водителем-дальнобойщиком. Его загрубевшие руки и усталое лицо говорили о бесконечных рейсах, бессонных ночах и редких, но драгоценных встречах с семьей. Мария работала в городской прачечной. Ее руки были всегда красными от горячей воды и стирального порошка, но она не переставала улыбаться, особенно когда рядом была их дочь Алина. Алина была их чудом, долгожданной дочкой, рожденной спустя долгие годы попыток и молитв. С ясными серыми глазами и заразительной улыбкой она умела радоваться каждому дню, каждому желтому листику осенью, каждой капле дождя. С ранних лет она сидела у окна, наблюдая, когда же на повороте покажется фургон папы. На 6-й день рождения Андрей принес домой щенка немецкой овчарки, которого он нашел в коробке на обочине трассы. Щенок был мокрым, дрожал от холода и выглядел совершенно потерянным. Андрей, хоть и понимал, что семье трудно, не смог оставить малыша. Девочка, увидев щенка, тут же обняла его и назвала Барсиком, в честь сказочного пса из старой книги, которую они читали вместе по вечерам. С того дня Барсик стал неотъемлемой частью жизни Алины. Он был ее защитником, хранителем и верным другом. Он спал у ее двери, сидел рядом за обеденным столом, сопровождал ее во дворе и даже встречал после школы. Поначалу преподаватели и охрана были против его присутствия у забора школы, но спокойный нрав и преданность пса быстро завоевали уважение всех. Всех, кроме одной девочки, Вики Белоусовой. Старшина класс с жестким нравом, она дразнила Алину за старую одежду и за привязанность к Барсику. Все изменилось в один мартовский вторник. Вика и 2 ее подружки заманили Алину к старому пруду за школой, где росли густые деревья и где не было видно школьного двора. Там Вика отобрала у Алины тетрадь с рисунками и историями о Барсике и начала ее рвать. Несколько листов с рисунками улетели в воду. Алина в панике бросилась их спасать. Она оступилась на скользком берегу и упала в ледяную воду. Барсик, почувствовав беду, с лаем перепрыгнул школьный забор и помчался к пруду. Он прыгнул в воду и, уцепившись зубами за воротник Алины, вытащил ее на берег. Девочка была без сознания. К тому моменту прибежали учителя. Кто-то видел, как пес тащит Алину, кто-то, как он рычит на девочек, чтобы не подходили. Слухи пошли моментально. Кто-то утверждал, что собака напала. Девочки, боясь наказания, промолчали. Правда терялась в сплетнях. В тот же день Андрея вызвали в школу. Мария, услышав об этом, кинулась с работы, не переодевшись и с мокрыми руками от стирального порошка. В актовом зале их встретил директор школы, несколько преподавателей и представители школьного совета. Обстановка была напряженной. «Мы понимаем, что ваша семья пережила стресс», — начал директор.
Но у нас есть показания других детей, что ваша собака повела себя агрессивно. Это создает угрозу для безопасности. Он спас ее. Голос Андрея сорвался. Он вытащил ее из воды, он не нападал. Члены совета переглянулись. Один из них вздохнул. Мы не можем рисковать. Мы обязаны следовать протоколу. На следующий день не успели Кузнецовы оправиться от разговора, как получили официальное письмо. Там сухим юридическим языком сообщалось, что, учитывая поведение собаки, наличие потенциальной угрозы и заявления других родителей, школа отказывается принимать Алину, если от Барсика не избавиться. У семьи было 10 дней на выполнение условий. Мария разрыдалась, прижав письмо к груди. Андрей стоял, сжав кулаки, не зная, как защитить ни дочь, ни Барсика. Казалось, мир сошел с ума, и никто не слышит тех, кто больше всех нуждается в понимании. Барсика пришлось отправить на ферму старого друга Андрея, Павла Тихонова, в соседнюю область. Разлука стала ударом. Алина замкнулась в себе. Она перестала нормально есть, пропускала занятия, теряла вес. Ее отправили к врачам. Диагнозы были разными. Стресс, депрессия, ослабление иммунитета. Барсик тоже страдал. Он почти не ел, не играл, сидел у ворот и смотрел вдаль. Павел звонил Андрею и говорил: «Он ждет, просто ждет». Через 3 недели Барсик сбежал. Он преодолел более 100 километров, переходил шоссе, шел по полям, избегал людей, но двигался вперед. Так Барсик добрался до больницы. Но было уже поздно. Несколько часов назад у Алины случился резкий скачок температуры, и она скончалась. Родители не знали, как пережить это горе. Их маленькой девочки больше не было с ними. Барсик начал скулить и царапать дверь, но его не пустили. А во время похорон пес все-таки прорвался к гробу и начал грызть и царапать его, пытаясь скинуть крышку. Врач-реаниматолог, присутствующий на похоронах, обратил внимание на поведение собаки. Он настоял на повторной диагностике. Выяснилось, что Алина вовсе не умерла. Она находилась в крайне редком состоянии глубокой комы. Барсик почувствовал это первым. Эта история потрясла город. Газеты писали о чуде. Дети начали приносить фотографии своих животных в больницу. Школьный совет отменил запрет. Барсик стал официальным псом школы. Все, что раньше казалось невозможным, стало возможным, потому что одна собака просто не смогла оставить свою девочку. Со временем Барсик состарился. Его морда поседела, лапы начали дрожать. Но каждое утро он провожал Алину в школу. Она стала старше, но по-прежнему шептала ему перед выходом: «Ты мой герой, Барсик. Спасибо, что не сдался». Дорогие зрители, что вы думаете об этой истории? Расскажите, пожалуйста, в комментариях. А если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. До свидания.